Первые бойцы уже прошли отбор и сейчас находятся на обучении, чтобы пополнить башкирский батальон беспилотных систем имени дважды Героя Советского Союза Мусы Гареева. Как можно присоединиться, поговорим сегодня в программе «Интервью». Здравствуйте. Я представляю гостя в студии. Ильгиз Султан Муратов, представитель башкирского батальона имени Мусы Гареева. Ильгиз Замфирович, здравствуйте. Добрый день. Итак, первые бойцы, которые решили подписать контракт, уже прошли отбор и сейчас находятся на обучении. Да, проходит обучение. Сначала общевойсковая подготовка, потом специальная подготовка. Затем, как батальон будет полностью сформирован, у него будет происходить боевое слаживание. То есть вот как положено. В общем-то, как мы и рассказывали в наших предыдущих выпусках, все идет по классике. Сначала отбор, потом обучение. Да. Ильгиз Замфирович, сейчас очень много говорят о войсках беспилотных систем, да. Но давайте просто для наших телезрителей расскажем о том, что служба оператора БПЛА чем отличается от службы в линейном подразделении? В первую очередь, характером самой работы военнослужащего, бойца, она носит дистанционный характер. Издалека, то есть фактически в боевом непосредственном соприкосновении он не участвует, этот боец, потому что, сами понимаете, работают дистанционно через беспилотный аппарат, беспилотный летательный аппарат. Он летит до 50 километров, управлять им можно еще дальше издалека. То есть это работа в основном такое вот новое веяние в армии. И не зря они вот как с возникновения в том году, буквально вот по указу президента, беспилотные войска, они сразу стали элитой нашей армии, потому что сейчас до 70% боевых задач выполняется при помощи беспилотников. Одновременно вот этот дистанционный характер работы дает возможность человеку быть в безопасности, спокойно работать, более концентрированным быть при этом. То есть, понимаете, меньше помех всяких при работе. Человек находится в безопасном месте, издалека работает. И тем более, что у многих может представление, что у беспилотной системы они только занимаются что вот непосредственно боевыми задачами, да, уничтожением живой силы и там, техники противника. Не только. У них есть и транспортные задачи, что-то закинуть, какие-то необходимые детали, материалы и вещи. Есть задачи радиоэлектронной борьбы. Опять-таки, задачи корректировки действий нашей артиллерии, то есть наблюдение, разведка. Это широкий спектр задач, но вот технологии беспилотных систем дают возможность решать их более оперативно, без потерь и быстро, и, как получается, эффективно. Ильгиз Замфирович, мы уже сказали о том, что в Башкортостане формируется именной батальон имени Мусы Гареева, и о его создании в начале августа сообщил глава Башкортостана Ради Хабиров. Вот чем работа в таком подразделении будет отличаться от службы в других? От других беспилотных систем, беспилотных подразделений, если иметь в виду, во-первых, это именное, это землячество, это поддержка республики, это дополнительные гарантии от командования дивизии. Вот с этими гарантиями как раз приезжал в начале августа командир беспилотных систем нашей дивизии, Герой России Тельмин Уралбаев. Он встречался с Ради Фаритовичем. Это все обговаривалось. Гарантии чего? Во-первых, гарантия дается по специальному указу, да, президента Российской Федерации, что ограниченный срок, год, это так называемый спецконтракт. Во-вторых, гарантия того, что ребята из беспилотных систем, вот из батальона, не будут переводить там в другие подразделения, не беспилотные. То есть человек будет понимать, что он служит, понимая, до какого периода он может служить, и будет спокойно, как говорится, за свое будущее. Одновременно получает при этом все выплаты от Министерства обороны, дополнительную поддержку, выплаты от Республики Башкортостан, очень, я бы сказал, хорошие выплаты. Дополнительную информацию мы все можем рассказать уже при встрече, поэтому вот я говорю, что желательно молодым людям от 18 до 35 лет, основной контингент нас, естественно, интересует для службы в батальоне. Хотя есть, вот, например, водители, там, материально-техническое обеспечение, вполне можем рассмотреть ребят до 45 лет, ну, чтобы были категории А по здоровью, естественно, здоровье, без судимости, были достойными служить в именном подразделении имени дважды Героя Советского Союза Мусы Гареева, нашего земляка. Вот вы сейчас сказали о возрастные ограничения озвучили, но как еще можно пройти отбор? Какие есть требования?
Требования в основном это минимальные, как говорится, потому что все-таки возрастная категория 18-35, и мы понимаем, что люди выросли с телефоном. Большинство из них играют, то есть, естественно, будут приветствоваться дополнительные навыки там, в компьютерных технологиях, там, чтобы у него вот, моторика рук, пальцев была развита, потому что это необходимо. Внимательность, сообразительность, то есть какие-то вот больше ментальные такие, говорю, не сколько физические, сколько ментальные навыки, быстрота, реакции, принятие решений. То есть, вот, но это все на самом деле, даже при невысоком уровне этих навыков, все равно достаточно быстро молодой человек может обучиться. Было бы желание, как говорится. Вот в первую очередь у нас главное требование, чтобы было желание научиться, поработать. Тем более, что специальность это такая востребованная, она будет востребована и потом в гражданской жизни ему, этому молодому человеку. Человек молодой сходит, отслужит год, он вернется ветераном боевых действий, участником СВО. Получается, в течение года человек, старающийся, обязательно минимум 1-2 государственные награды получит. Тем более за эффективную работу предусмотрены дополнительные выплаты. Понимаете, человек стабильно, человек вот в 20-летнего до 35-летнего возраста, как говорится, он может за год полностью себе будущее выстроить и встать на ноги. Ильгиз Замфирович, вот вы уже сказали о том, что контракт заключается на год, но многих интересует вопрос, какие есть гарантии, что действительно вот контракт на год, что он не будет пролонгироваться? Гарантия в самом указе президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина о создании войск беспилотных систем. Гарантии прописаны там. Гарантии обеспечивают также очень тщательный, пристальный контроль следственных органов, прокуратуры и прочее, чтобы не было нарушений. То есть непосредственно сам верховный главнокомандующий это дело держит под контролем. И, естественно, вот именно наш именной батальон, так как создается вот в 27-й дивизии, я же говорю, вот приезжал первым, вот, как бы было положено начало созданию, формированию этого батальона с визита командира беспилотных систем нашей дивизии, герой России Тельман Уралбаев, тоже наш земляк, хоть с Оренбургской области, но мы вот с Урала все ребята, мы считаем себя земляками. Кстати, это вот землячество, оно помогает служить тоже, действительно, и тем более такая помощь с Родиной всегда идет. Вот как раз еще раз уже было проговорено, что абсолютно полностью гарантировано, что человек идет в беспилотные системы, год служит, никуда его переводить не будет. Но хотел бы заострить внимание, что все-таки есть понятие армейской дисциплины. То есть надо понимать, что мы тут, как говорится, людям все гарантируем. С их стороны, со стороны молодых людей, желающих, должно быть полностью понимание того, что он должен быть соблюдать армейскую дисциплину, стараться, служить, не посрамить республику. Ну и о мерах социальной поддержки. Мер социальной поддержки, оно, особенно в Республике Башкортостан, кроме федеральных, очень много, более 50. То есть, но выплаты, то, что суточные 2000 каждому положено будет в именном подразделении, подъемные там в течение года, насколько я знаю, 600 тысяч дополнительно. То есть в течение года буквально там более 1 300 000 только от республики получат. От Министерства обороны единовременные выплаты при заключении контракта 400 000. Ну, честно говоря, выплаты есть, это подробная информация, мы уже при встрече все объясним. Самое главное, мне кажется, чтобы люди шли не в первую очередь за денег, а чтобы было желание послужить Родине, научиться. На самом деле очень интересная работа. Беспилотные системы – это будущее не только военной сферы нашей страны, но и гражданской. Куда нужно обратиться молодым людям, если они захотели подписать контракт? Телефоны у вас вот в заставке будут, а так штаб у нас работает в рабочее время, по будням. Если будут звонки, можем, как говорится, встретиться и отдельно уже, и в субботу, и в воскресенье. На Октябрьской революции 3 вход со стороны Октябрьской революции. Это вот Башкирский педуниверситет, получается, территория. Вот. Всегда готовы ответить на все вопросы. Так что, на самом деле, возможность очень хорошая. Тем более, сами по себе беспилотные системы, а тут еще и именное наше подразделение, наше республиканское. Набор идет очень активно. Вот вы уже начали передачу как раз того, что у нас уже первые ребята проходят обучение. И многим очень уже первая обратная реакция пошла, что интересно. Время проходит быстро за занятиями, люди обучаются,
люди видят, что они востребованы и понимают, чем они будут заниматься. Ну и один еще из самых главных доводов, это вы уже не раз об этом говорили во время нашего интервью, о том, что БПЛА востребованы не только в военной сфере, но и потом уже все равно на гражданской службе. Конечно, конечно. Ну, надо понимать, что вообще у нас всегда история страны, если смотреть, Россия была сильна только тогда, когда она была сильной армией. То есть даже после окончания специальной военной операции все равно задачи обороноспособности, да, обеспечения безопасности страны, где-то, опять-таки, я же говорю, вот войска беспилотности занимаются и разведкой, и прочее. Сейчас ни одна строительная работа, например, уже не обходится без беспилотников. Где-то понаблюдать, где-то фотосъемку местности, аэрофотосъемку провести, да, где-то что-то разметку. Сейчас современные технологии позволяют, а человек уже готов, он умеет летать на этих аппаратах, он всегда будет востребован. Тем более за ним такая социальная защищенность, как участника специальной военной операции, ветеранской, ну, он уже, как говорится, получает и выплаты, и льготы, и скидки. Во-вторых, он востребован будет как общественный деятель. В-третьих, люди, которые захотят, вот, например, будучи студентами, пойти служить в наш батальон, они могут уйти с коммерческого отделения, им, как говорится, академический отпуск взять на год, вернуться и восстановиться уже на бюджетное отделение. То есть продолжит обучение уже с багажом такого боевого опыта службы в армии. То есть на самом деле достаточно перспективное направление для развития вот своей личной карьеры для молодых людей. То есть в современных реалиях это практически социальный лифт? Ну, один из таких самых сейчас, мне кажется, востребованных и самых перспективных. Спасибо большое, что пришли сегодня к нам на интервью и ответили на вопросы, которые волнуют наших телезрителей. Спасибо за приглашение. Ильгиз Султанмуратов, представитель башкирского батальона беспилотных систем имени Мусы Гареева, был у нас сегодня в студии, ответил на наши вопросы. Я Роза Хабибульна. Спасибо, что были с нами.